Приветствую всех зрителей канала Ходорковский Лайв. С вами я, Ренат Давлетгильдеев, наш сегодняшний гость Муса Ломаев, чеченский активист, правозащитник. Привет. Добрый день. Как всегда, много разных тем хочется с Мусой обсудить, но я начну с той, которая стала поводом для нашей сегодняшней беседы, и потом шире обсудим, как вы уже догадались, и личность Рамзана Кадырова, и его состояние здоровья, и события, которые происходят в Чечне и за ее пределами. Но вот какая новость пришла не совсем из Чечни, но Чечни напрямую касается. Новость эта поступила несколько дней назад из Казахстана, страны для меня, мягко говоря, не чужой, я там родился, и власти этой страны дали политическое убежище важному чеченскому блогеру-активисту, который критиковал режим Рамзана Кадырова. И сначала появились новости о его задержании, но затем, причем достаточно оперативно, быстро, в течение нескольких дней, стало известно, что власти Казахстана одобрили его запрос на политическое убежище. Зовут молодого человека Мансур Мавлаев. О чем это нам говорит? И как тебе кажется, кто стоит за преследованием Мансура? Потому что, очевидно, мне, ну, давай скажем так, я предполагаю, что это не российские власти, а именно чеченские, но поделись своим мнением. А, Тут важно заметить, что любой человек, который выбирал СНГ для убежища до начала крупномасштабной войны в Украине, можно от этого отмерять. Любой человек, который критиковал Рамзана Кадырова, все, что связано с Кадыровым и прочее, выбирал любую страну СНГ, то незамедлительно, можно сказать, прямым самолетом туда отправлялся либо кадыровский спецназ, либо приближенные к Рамзану Кадырову, которые из рук в руки получали того или иного активиста или человека, который проявил смелость и высказал открытую то или иное обстоятельство в отношении Рамзана Кадырова, вообще кадыровцев. Но на этот раз мы видим, что критика была, человек оказался в одной стране СНГ, и власти задержали. Все как бы идет по тому же сценарию, за исключением того, что этот человек, этот парень, попросив убежище у Казахстана, получил это убежище. И это нам говорит о многом. В данном случае это говорит о том, что Рамзан Кадыров в утвердительной форме бесповоротно потерял влияние федерального центра и поддержку федерального центра. Да, я также хочу напомнить нашим зрителям, что Казахстан входит в так называемую ОДКБ, Организация договора коллективной безопасности. И по, собственно, правилам этой организации, если человек находится в федеральном розыске в одной из стран, которые входят в ОДКБ, то другие страны его обязаны выдать. И, насколько я понимаю, молодой человек, про которого мы говорим, чеченский активист, он как раз находился в федеральном розыске, и несмотря на это, власти Казахстана его не выдали, а дали ему политическое убежище. Это тоже важный и такой существенный показатель, про который мы не должны забывать. А вообще про этого парня что-то известно? Вообще, кто он, чем он занимался? Кроме вот того, что он проявил смелость высказаться в открытую по определенным обстоятельствам, ничего более нам не известно. И он оказался в Казахстане, как и многие. Вот с момента, как этот парень оказался в этой ситуации, мне стало известно много-много судеб э, о, о- о людях, чья судьба была целиком полностью связана с Казахстаном. То есть в определенный момент, оказавшись в опале того или иного кадыровца, тот или иной чеченец для себя выбирал Казахстан. Но на месте, когда он оказывался, оказывалось, что власти Казахстана очень тесно сотрудничают с властями Российской Федерации. И тут получалось такое обстоятельство. С одной стороны, власти Казахстана, то есть некоторые сотрудники правоохранительных органов Казахстана, не особо хотели сотрудничать с властями Российской Федерации и тем самым давали такую фору тому или иному человеку, чтобы он мог свободно покинуть Казахстан. А в данном случае получается, что Российская Федерация более не заинтересована в преследовании того или иного человека, и инициатором преследования которого является Рамзан Кадыров. И тут получается, что властям Казахстана стало легче опираться на свое законодательство и самим решать свои проблемы.
И здесь еще важно заметить, что российские-то силовики в Казахстане продолжают преследовать неугодных, если, например, эти люди являются неугодными для российских силовиков. То есть они свои интересы в Казахстане продолжают защищать, ну, я имею в виду, да, и распространять свое влияние, да, на Казахстан. Но тут действительно прошу обратить внимание на слова Мусы о том, что запрос со стороны Чечни в сторону российских силовиков, более российских силовиков никаким образом не сподвигает к каким бы то ни было действиям в отношении чеченских антикадыровских активистов. Мы с тобой во время нашей прошлой беседы говорили о, ну, это очень такая расхожая дурацкая фраза «чеченское подполье» в связи с каналом НИСО и в связи с теми событиями, которые были в Чечне, нападение на пост полиции и затем вот это средневековая довольно-таки странная, очень публичная расправа над парнем, который осуществил это нападение. Что-то с тех пор поменялось? Вот про ту ситуацию хочу зрителям напомнить, потому что вот когда новости поступали, мы активно ее обсуждали, а сейчас как будто бы немножко подзабыли. Есть там какое-то развитие? Нет, все точно, все находится на том же уровне. И если какой-нибудь, в следующий раз какой-нибудь молодой человек проявит инициативу и совершит что-то подобное, кадыровцы, однозначно сделают то же самое. Мгм, То мгм. есть ничего не поменялось. На прошлой неделе несколько новостей важных, да, пришли в связке с фамилией Рамзана Кадырова. Я хочу обратить наше внимание, и внимание наших зрителей на празднование дня рождения полка Юг. В свое время это был важный такой полк кадыровцев. И на день рождения не приехал сам Рамзан Ахматович Кадыров. Там присутствовал сын Адам, который как будто бы сейчас на всех публичных мероприятиях едва ли не замещает Рамзана. Насколько на это стоит обращать внимание? Вообще, насколько подразделение Юг действительно имеет значение в иерархии чеченских силовиков? И насколько непоявление Рамзана вот на таком мероприятии – это важная новость, важная тема? Кирпичик за кирпичиком, если так можно выразиться, э, российская власть отнимает у Рамзана Кадырова все то, что она ему в начале нулевых дала. Потихоньку, кирпичик за кирпичиком. И вот эту новость можно отнести также к этому обстоятельству. Рамзану Кадырову просто сказали: мы не хотим тебя видеть на этом мероприятии. И Рамзан Кадыров с этим согласился. Потому что он не может пойти против своих хозяев. Если он хотя бы какую-то инициативу или слово, что-нибудь, что-то такое выразит, то однозначно Рамзан Кадыров будет в ускоренном порядке ликвидирован и уничтожен. Многие обращают внимание на тех людей, которые появляются и что-то говорят от лица, ну, так скажем, чеченской вот этой околокадыровской элиты. Появляется часто Делимханов, да, человек, известный многим нашим зрителям, депутат Госдумы, ну, довольно одиозный, довольно влиятельный, но его было принято всегда считать влиятельным человеком из окружения Рамзана. Насколько ты вообще оцениваешь его важность, что ли, сегодня, и есть ли шансы, например, у Зельмиханова сменить своего уже бывшего брата? Видимо. Но э, тут важно заметить одно. Если убрать вот этот пафос вокруг Делимханова и вернуть э, его статус, то есть он был водителем Салмана Радуева. Вот. И если все это отбросить и вернуть ему этот статус, то будет очень смешно видеть водителя Салмана Радуева во главе какой-то структуры. Поэтому, говоря это, я пытаюсь сказать, что это все будет смешно выглядеть. Потому что Делимханов ничуть далеко не ушел от Рамзана Кадырова в плане умственного развития. Единственное, чем занимался Делимханов последние 15 лет, это курировал так называемыми криминальными или называемыми торпедами. То есть ничего, то есть за все это время Делимханов не набрался какого-то жизненного опыта, не стал политиком российского разлива и не стал таким ведущим человеком. Он абсолютно ведомый, абсолютно подконтрольный человек, которому сейчас, в данном случае, сказали сидеть ниже травы и Мгм. тише воды.
Все чаще обращают внимание мои коллеги-журналисты, да и мы, на то, что все реже Рамзан Кадыров появляется на территории ну, России и Чечни. Все чаще его личный самолет стоит припаркованным в одном из аэропортов Арабских Эмиратов, то в Абу-Даби, то в Дубае, чаще в Дубае. Все больше пишут расследователи про то, что его семья постепенно перевозит туда свои средства, бизнес, активы. И уже тот факт, что, ну, там, его дочь, например, практически перебралась в Дубай, это, ну, уже никем, по сути, не оспаривается, и там известно, что собирается она там открывать в Дубае магазин свой, да, Фердаус, который был в Грозном у нее. Вообще, насколько тебе кажется, что Кадырову позволят просто так вот взять и перебраться туда, да, в Арабские Эмираты, которые он мыслит для себя запасным аэродромом, и кто должен дать ему это разрешение? Согласовал ли он, так скажем, это все наверху? Такой возможности, на мой взгляд, у Рамзана Кадырова нет. Рамзан Кадыров является чиновником такого уровня, которому будет позволено после того, как он перестанет быть главой республики или вообще иметь какую-то должность в российской структуре, уйти на покой. Это не такого уровня человек. Обычно такого рода герой России отправляется на тот свет. Да, его каждый год э, помнят точно, в его памяти удостаиваются какие-то вещи, награды, может, и третье, десятое. Но насладиться награбленными деньгами, насладиться жизнью в Арабских Эмиратах, нет, Рамзану Кадырову это будет не позволено. На мой взгляд, Рамзан Кадыров в данном случае пытается выторговать будущее для своих детей. Он пытается таким образом он, я уверен, он 100% знает, что с момента, как он потеряет статус своей республики, он не жилец. Он даже не сможет запечатанную бутылку воды выпить. Он будет уверен, что она будет отравлена. Нет интереса у Российской Федерации в сохранении жизни Рамзана Кадырова после того, как он перестанет быть главой республики. И касаясь, кто ему позволит, не позволит. На сегодняшний день, с момента, как Рамзан Кадыров стал главой республики, его куратором является полномочный представитель по Северному Кавказу. И обстоятельства, которые выходят за пределы границ Чеченской Республики, непосредственно согласовываются лично Рамзаном Кадыровым с полномочным представителем по Северному Кавказу. И этот человек либо позволяет Рамзану Кадырову выехать в арабский мир, либо говорит ему сидеть там, где он сидит. Я хочу напомнить нашим зрителям, что сейчас этим самым полномочным представителем является генеральный бывший прокурор Чайка, человек крайне влиятельный, человек, в чьих руках всегда было сосредоточено огромное количество власти, и человек, который недалек от самых важных людей в российской элите и лично от Владимира Путина. Ну, это тоже, наверное, важное замечание. Кто тот человек? Ну и силовик. Да. И что Но важно, силовик. тут важно только должность. Не Мгм. важно фамилия, тут должность. Полномочный представитель по Северному Кавказу. Мгм. Еще одна новость. На прошлой неделе пришла она такая то ли комичная, то ли, ну, она меня удивила, так скажем, поразила. Эта новость касается строительства самого высокого небоскреба, ну, едва ли не Европы, с точки зрения этажей. Ну, эти вот, то ли комплексы, то ли мечты Рамзана Кадырова, Ахмад Тауэр. Все хочется Рамзану Кадырову поставить несколько рекордов, и показали проект этой башни. Я не буду говорить, на что она похожа, чтобы не смущать наших зрителей. Вот. Но аналогии с комплексами, так скажем, провел я не случайно. Выделили какое-то количество рублей из федерального бюджета на то, чтобы прорыть котлован. Почему я об этом заговорил? Я помню, что первые новости, я еще будучи журналистом, писал про это лет 12 назад или 14 назад. Очень давно. И вот тогда тоже хотели построить в центре Грозного башню, напоминающую башню Войнахов. Сейчас, правда, от башен Войнахов ничего не осталось в проекте, но все еще какая-то огромная высотка, непонятно для чего. Мне мои знакомые, которые в Грозном были уже после того, как я там бывал, говорят, что вот, например, Грозный Сити знаменитый проект, ну там не такие высокие здания, но вот Грозный Сити, вы многие видели эти высотки в центре города стоят, они пустые, просто ну, как бы городу не нужен этот небоскреб. А как вот, как тебе кажется, и очевидно, ты поддерживаешь отношения с какими-то из товарищей, из чеченцев, которые на территории Чечни остались, остаются. Вот как чеченцы смотрят на этот проект? Это же смешно. Зачем?
Зачем, если на окраине города все равно, а я уж не говорю про другие, да, населенные пункты республики, все равно остаются там села без дорог, да, зачем эти показные, очень дорогие миллиардные проекты хотелки? Ну, тут только одно приходит в голову — отмывание денег. А, Это все строится не для чеченцев. У чеченцев, которые сегодня проживают на территории Чечни, даже у тех, у кого есть бизнесы, которые могут себе позволить некоторые вещи, которые рядовые чеченцы не могут, даже им не, они не в состоянии приобрести ту или иную недвижимость в границах вот этих комплексов. Это все строится не для чеченского народа, и это строится не для будущего чеченства. Это все строится для того, чтобы отмывать очередной транш денег. Рамзан Кадыров много раз говорил, что он чуть ли не по всему свету мотается для поиска инвесторов, которые могли бы вложить в Чечню. А что он им предлагает? Куда вкладываться? В небоскребы, которые не имеют никакой рентабельности? Или в какие-то... Вот что? Чеченский регион не такой регион, как Арабские Эмираты или прочее. Тем более, в плане безопасности в Чечню нельзя вкладывать даже 1 рубля, потому что есть стопроцентная гарантия, что ты потеряешь каждый вложенный рубль в эту республику. Поэтому схема, которая была разработана еще в начале нулевых, транши переводятся на активы администрации Чеченской Республики. Рамзан Кадыров обналичивает, но он не занимается этими махинациями, он просто принимает эти деньги, а потом с этими деньгами официально он едет как бы перед главой республики, главой страны сделать отчет там о всяких успехах, а по неофициально он привозит этот нал обратно в Москву. Эта схема работает. Грозный перестраивался как минимум 15 раз. И по сегодняшний день, если посмотреть в любую сферу города Грозного, ты найдешь там сотни, десятки тысяч, может быть, проблем, которые не решены еще в 80-х, наверное, годах. Поэтому это все все делается для того, чтобы ограничить очередной транш бюджета Российской Федерации. Чеченцам самое интересное, когда чеченцы поднимаются на эти небоскребы, смотровые зоны, для чеченцев присутствует определенный обзор Грозного. То есть ты не можешь на 360 градусов посмотреть вокруг Чечни, вокруг этого небоскреба. Есть только определенная зона, в которую ты можешь смотреть. Все прям как в Северной Корее, потому что у меня вот знакомые, которые ездили туда снимать документальное кино, рассказывали, что вот к ним представлен специальный человек от северокорейских спецслужб, который регулирует, куда камера направлена. Да? Вот они снимали документальное кино, и вот Один в один, один в куда один. можно снимать, а повернуть на 30 градусов уже нельзя, потому что там будет разруха, там будут нищие люди, там будут рынки, базары, где дерутся за мешки с мукой. А вот тут будет красивая картинка на экспорт, посмотрите, Один в как один. выглядит, да, То же самое. который мы То же отстроили. самое. То же самое. Ну да, то же самое. Очевидно, то же самое. Скажи мне, мы давно уже еще вместе с коммерсантом писали про дань, официальную дань фактически, да, которую всех жителей республики, который обложил Рамзан Кадыров и кадыровский режим, и что вот каждый человек обязан платить, это известная история, там коллеги-журналисты это подтверждали, обязан платить определенную сумму денег, да, определенный процент своего заработка в фонды, которые так или иначе связаны с Кадыровым. Там, в зависимости от того, бюджетник ты или там частный бизнес у тебя, или крупные, суммы варьировались. До сих пор эта дань практикуется, Рамзан. Сейчас она еще более узаконилась, ввиду того, что война в Украине началась. Сейчас более нужны деньги, потому что федеральный центр требует от Рамзана Кадырова выделения тех или иных средств. Например, найдут определенное количество мобилизованных, там, 1000 мобилизованных, да, насильственно. И каждому из них говорят, ты должен прийти со своей экипировкой. А экипировку продают в определенных военторгах. Военторги, которые контролируются непосредственно Рамзаном Кадыровым. А для того, чтобы эти военторги работали, функционировали, кадыровцы, которые э, открыли эти магазины, они должны. То есть как тут получается? Мне недавно рассказали одну схему.
Оказалось, что Грозный, вообще сфера деятельности бизнеса, Дания имеется в виду, она разделена по секторам. Но эти сектора закреплены за кадыровскими автомобильными номерами. То есть Мгм. если человек придет, кадыровец, с определенным номером, автомобильным номером, и затребует дань, то он, тот человек, который дает эту дань, то есть, например, у него магазин, с этого магазина человек должен выйти и посмотреть, какой номер, на каком автомобиле он приехал, то есть номер какого автомобиля. А у него записано, вот этому номеру он должен платить дань. Вот эти сектора, они между собой разделены. И эти сектора, то есть каждый кадыровец, который собирает дань с определенного участка, он должен эту дань платить уже в определенные места. Там вот такая круговая порука. И мне рассказывали, что примерно бюджетник получает 25 тысяч рублей. Он заполняет, ну, подписывает ведомость о получении 25 тысяч рублей, но ему на руки дают всего лишь 20, или 19, или 18. А остальная сумма денег уходит в виде мзды. Мгм. И это существует уже почти 20 лет. Ну и по сути это является основной кормушкой, да, Кадырова и его ближайшего окружения. На эти деньги покупаются эти Гелендвагены, на эти деньги Но строят личные вот дворцы. тут еще очень такое примечательное насчет автомобилей, такого шика. Нет, на эти деньги не покупают. Ни Гелендвагены не покупают, ни золотые, ничего. Когда нужно Рамзану Кадырову какому-то спортсмену подарить автомобиль или что-то, люди Рамзана Кадырова идут в автомобильный салон и просто говорят, вот эта машина нам нужна. А человек, у которого бизнес, он не может отказать им. Он выделяет одну или две или 10 машин. И получается, что нам показывают, ну, всему миру показывают, как Рамзан Кадыров подарил Гелендваген или Мерседес кому-то из спортсменов. А получается, что он просто отобрал у человека либо автосалон. Вот так. А деньги, которые, вот дань, которая собирается со всей республики, она целиком и полностью идет в карман Рамзана Кадырова. Вот на эти деньги живет рамзановская семья. Я помню, мне Ксения Собчак рассказывала про ту роскошь, которой окружился себя Рамзан. Она несколько раз была у него, делала серию интервью. Одно для GQ, по-моему, другое, кажется, для Сноба. И я, конечно, был... То есть она, в общем, женщина, которая повидала много роскоши, да, она сама Мгм. окружена роскошью. Но это она мне говорила, я помню эту эмоцию. Она говорит, Ренат, ты не поверишь, я такого не видела нигде. То есть, а уж Ксюша-то видела много. Она видела и в России, и за ее пределами, да, у нее друзья, ну, настоящие олигархи, люди, у которых есть миллиарды долларов. У нас, Она говорит, такого я не видела нигде, да. Да. у нас у чеченцев есть такая поговорка. Именно она четко проявляет сущность Рамзана Кадырова. На чеченском это звучит так, что «лахтанубецун киев бузурбац». То есть только могильная земля насытит его живот. Вот этот человек именно из такого рода. Он не насытится никогда ни роскошью, ни всякими грехами, ни прочим. Он никогда не насладится. То есть он всегда будет требовать еще больше, больше и больше. Но в один определенный момент он умрет, и его живот наполнится могильной землей. Вот тогда он и насытится. И складывается ощущение, что момент этот все ближе, как бы ни казалось лично Рамзану. Спасибо большое тебе, Муса Саламаев, активист, правозащитник. Тебе спасибо, Дина. С нами на связи. Благодарю. Пока.